Целью профилактики пресечения и предупреждения преступлений и правонарушениях, совершаемых в летний период в пляжной зоне, Мариупольским отделом полиции принято решение о создании дополнительных нарядов в виде велопатрулей и группы быстрого реагирования на побережье Азовского моря. В настоящее время, в летний период создано и работают по два велопатруля в каждом районе работает группа быстрого реагирования с зоной ответственности от Милекина и до Бабахтармы. Ежедневно велопатрулями обслуживаются до 10 сообщений граждан. Характер сообщения от граждан различного спектра, от кражи личного имущества до хулиганских действий отдыхающих. Задачи патрулювання прибережної зони і незамедлительное реагування на заяви та сообщения громадян. Кроме цього, робота даних нарядов координувана в тесному взаємодействию з патрульною поліцією в місті Маріуполь. Ми аналізуємо скупчення правопорушень, от, потім відповідно до скупчення наближаємо туди наряди. Да и просто сразу после выполнения задания, которые находят по колл-центру 102, вот сразу экипажи туда надужаются до пляжа, выше, до набережной линии. Ну, сейчас реагируют люди уже вполне адекватно на велопатруль. Люди обращаются, обращаются по своим вопросам, обращаются, ну, личные вопросы задают, задают вопросы как по службе нам, кто обращается даст, ну, хотят заявление написать. И тому подобное. Так, в принципе, слова поддержки говорят, благодарят нас за то, что мы ездим, за то, что мы патрулируем. Людей меньше не становится, людей больше только по выходным. В будниде в основном спокойно. Э, что относительно по вызовам, э, в основном пьяные, только там дебоши, драки, там ругательства. В наши задачи входит непосредственно в бульвар, непосредственно пляж. Это наша задача, быть здесь. Если что-то случается, мы должны быть здесь первыми.